Заповедник замка Баграта выбран не случайно. Именно здесь, будучи аспирантом, Олег Бгашпа впервые участвовал в проведении археологических раскопок. Олег Ухутович был большим профессионалом, чей вклад в развитие абхазской науки невозможно переоценить. Он проводил раскопки поселений, могильников, соборов, архитектурных комплексов древней и средневековой Абхазии. Заведующий отделом археологии Абиги Иналджопу отметил, что археолог участвовал в Цабальской экспедиции, занимался исследованием древнего Цабала вместе с Юрием Вороновым. Следует отметить, что это один из важнейших памятников Древней Абхазии. В 1968 году начинает свою трудовую деятельность в отделе археологии Абхазского института гуманитарных исследований. И в том же году поступает в аспирантуру Института археологии Академии наук СССР. Вот. И именно тогда Олег Ухутович начинает изучение металла, металлографии. Олег Ухутович это был оратор. Казалось бы, он никогда вот так громко с кафедры, никогда он не выступал. Я вспоминаю его соратника Юрия Николаевича Воронова. Это были ораторы. Если Юрий Николаевич Воронов импульсивно выступал, так все, а Олег Ухутович спокойно, все доводы он доказывал очень спокойно. Доклады касались жизни и научной деятельности Олега Бгашпа, в частности, его преподавательской деятельности в АГУ, исследования культовых строений и памятников в Верхней Шере. Олег Ухутович – автор более 150 работ, в том числе 15 монографий, посвященных изучению материальной культуры Абхазии. На основе разработанной модели комплексного подхода Бгашпа пришел к выводу, что территория Абхазии являлась одним из древнейших очагов металлургии железа и пути его диффузии из Малой Азии в Европу на фоне всего Причерноморья, Закавказья, Среднего Кавказа, Поволжья, Средиземноморья. Смогу сказать несколько слов, как и какую роль вот при нем археологические находки играют то значение, которое сумело благодаря его исследованиям в исторической науке. Ну, находки не должны оставаться, особенно для тех периодов, когда нет ни письменных, ни эпиграфических источников. Вот история Абхазии, вот недавно университет большую книгу выпустил, я знаю, что сейчас опять занимаются абхазский, значит, институт гуманитарных исследований, не из легких, если иметь в виду, что все-таки открытия археологические, они большие. Огромный фактический материал, который не задействован. Насколько знаю, многие исторические труды выходят, и там очень мало чего вообще приводятся, привлекаются даже в качестве иллюстративного материала. Я считаю, что так не должно быть. Олег Бгашпа был ярким представителем абхазской интеллигенции, который воспитал не одно поколение молодых ученых. Под его научным руководством многие защитили кандидатские и докторские диссертации. Он внес значительный вклад в развитие отечественной науки. Личные качества ученого с мировым именем оставили глубокий след в сердцах его коллег и студентов. Айлита Арутюнян, Гугут Саварданя, Заурлиев, Абхазское телевидение.